Доброго всем времени суток. Печь Хоссевен. Это сделано в Турции. Очень хорошая буржуйка, красивая. Идет как камин и как печка. Где-то рассчитана на 7 киловатт, 7-8 даже заявляет производитель. 7 написано на этом. У нас самоочищающее стекло. Оно сначала закапчивается, а потом очищается само. И здесь можно даже поставить пару чайников. Это чугун. Внутри еще проложен шамотом. Здесь у нас тягом можно регулировать. Классная печка, могу рекомендовать. Буржуечка. Стоимость в районе 13 где-то тысяч гривен на данный момент. Если кому интересно, могу дать контакты производителя. Красивый эстетический вид. Обогревает хорошо, довольно-таки. Площадь здесь такая нормальная. Довольно-таки тепло. Тут внизу у нас можно открыть, сажу выкинуть. Снимается штука и кидается сажа. Очень удобно. Этой штукой можно почистить. Выкинуть, закладывать дрова. Ну, так выглядит эстетически со стороны. Тоже красиво. Неплохо смотрится. И буржуйка, и камин 2 в 1. Рекомендую.